Много обещала. Было мне когда-то 20 лет. Это было самое начало. Я был глуп, и это не секрет. Это мне хотелось стать поэтом. Но уже не очень, потому что не заработаешь на этом, и цветов не купишь никому. Вот и стал я горным инженером. Получил с отличием диплом. Не гулять мне по осенним скверам. Вирши не записывать в альбом. В голубом от дыма ресторане слушать голубого скрипача, денежки отсчитывать в кармане, развернув огромные плеча. Так не вышло из меня поэта, и уже не выйдет никогда. Господа, что скажете на это? Молча пьют и плачут, господа. Пьют и плачут, девок обнимают, снова пьют и все-таки молчат. Головой тонически качают, матом силлабически кричат. Михаил Гендалев, 1984. Тишь в доме моем, мрак и тишь. Мертво спишь ты, дом на сырой золе. И валяется дохлый стриж на столе. А в каждом окне по луне наклей и еще одну на потолок. Эхо в ответ на еще налей сворачивается у ног. Всякий жест руки производит дым, то есть пыль да пепел из-под руки. В углах прах, хоть стучи и тки, и кривят косяки, с ними не лады, и ступени сгнили на чердаки, но в подвалы сгнили еще скорей. Сквозняки показывают языки из разинутых на пролом дверей, и в дому моем никого нет, а кому быть, раз и не бывать? И лежит лицом вся на лунный свет, в морщинах каменная кровать. Развалились кресла, расселся стул. Кто еще в компанию нашу с тем, что не ровен час, что не ровен пол, и осядут стены, и нету стен? Нет уж, твой дом — это твой дом. На твоей земле, на твоей руке, по твоей золе, да луна прибита на потолке. Эхо пни ногой, повтори, налей и налей себе. Нету эха, но лей. Затем, что нет здесь руки белей, что возьмет перо, да хлебав вино. Запали белый свет или нет, потом ни к чему нам. И пускай тем стоит дом. Но стоит дом. Всякий жест руки среди его стен.